Ребят, срочное подключение. Я даже не успел поставить телефон на подставку. Ну, блин, Микс на связи. Сегодня я нахожусь на сайте Scott Games. Scott Games, вот он. Сейчас я сам вошел, что я сейчас был на канале PlayStation VR и сразу вошел. Тут арт к новой игре FNAF VR, если кто не знает. Он сейчас еще не удалил, Скотт. Что мы сейчас быстро видим? Мы видим, да, как было в самом видео, то, что вот это, так Скотт и опубликовал здесь. Вот. Что мы тут видим? Мы видим Фокси, Бонни, Чику, Фантайм Фокси, Кошмарного Бонни, той Чику, той Бонни, той Фредди, Циркус Бэйби, Кошмарную марионетку и в центре Фредди. Если кто не знает, у Скотта уже был арт, но он его удалил по авторским правам. Это был, оказался, и другие арты. Ну, это арт. Почему я говорю арт? Не знаю. Ну, извиняйте, если неправильно сказал, потому что я просто сам в афиге. Если что, заходите на сайт Скотта и видите это. С вами был Микс. Всем удачи и всем пока. Ждем апрель 2019.